Еще раз вечер добрый. С вами Александр Инковский на канале Черноморской телерадиокомпании. Вы смотрите телемарафон «Единая страна», «Единая краина», Бердивлет». И далее в этой студии будем говорить с Владимиром Бондаренко, директором Института политических и маркетинговых исследований. Добрый вечер. Добрый вечер. Владимир Александрович, ну... Сценарий, который, не знаю, сценарий не сценарий, то, что мы сейчас наблюдаем на востоке Украины, в Донецке, в Луганске, в Харькове. Можно ли искать какие-то параллели с теми событиями, которые происходили в Крыму? Я думаю, отчасти лишь, ведь э, Крым это было захват территории, э, агрессия по отношению к Украине, а попытка, значит, на востоке Украины, все-таки подогреваемая, значит, со стороны России, это попытка прежде всего создать федерализацию и другие вещи, которые устраивают Россию. Поэтому есть большая надежда, что к Пасхе эти волнения спадут и хотя бы там начнется нормальная жизнь. Угу. Хорошо, а, Как вы думаете, если мы говорим о практических вещах, то кому выгодны эти волнения кроме а, рядом соседней соседней страны, которая находится, да? кому выгодны эти волнения в Украине, может быть, прежде всего и тамошним олигархам, которые э, хотят безраздельно править своими вочинами, ну и с другой стороны, и если объективно положить руку на сердце, отчасти значит, требования выгодны и местному населению. Ведь все-таки надо вводить... Местное самоуправление. Подождите, но они не требуют полномочий местному самоуправлению. Да? Они требуют федерализацию, то есть просто Дайте деньги кому-то, то есть будут, чтобы не в Киеве решали, да, а там в области решали. Но это же не местное самоуправление, да? Это не означает, что деньги придут в сельсовет, в городской совет или еще что. нибудь Требуют федерализацию. Федерализация недопустима, ведь была же значит, автономия Крымской. Чем это закончилось? Абсолютно обманным путем под дулами чужих, значит, автоматов проголосовали за независимость и отделили частью украинской угу. территории. А были Украина унитарно, они даже и право б не имели проводить такой референдум. А, да, ну, но это не, да, но это не помешало Донецким, ну не знаю. Назвать их сепаратистами, не знаю, еще как-то их можно назвать. Тяжело назвать сепаратистами людей, которые требуют не отделения просто ради чего-то, да, ради создания собственного государства, а отделения и присоединения к другому государству. Наверное, все-таки не сепаратисты. Ну, может быть, и сепаратисты. Так вот, эти люди, которые сейчас в Донецке захватили здание областной государственной администрации, они же требуют чего? Да, они требуют референдума которые они назначили там, назначили э, на 11 мая, они требуют присоединения, этот референдум о присоединении к России. И эти люди, это и не мешает, э, это не мешает, им не помешало то, что Донецкая область была просто областью. И, и является просто областью. Здесь, безусловно, не просто, значит, сепаратисты, это какая-то пятая колонна, которая России, которая устраивает вот такие, значит, вещи, граничащие с преступностью. Я думаю, это под воздействием там российских шпионов. Вот это все подогревается. И, слава богу, что сегодня были ли приняты законодательные акты, которые борются с этими явлениями. Какие? Может быть, я, бы, я, просто пропустил. Вы можете рассказать немного подробнее о них? Частично, естественно, mm -hmm. усиливается уголовная ответственность. Mm -hmm. И даже по отношению к таким вещам, ранее ненаказуемым установление российского триколора. Раньше не было уголовно наказуемого, а сейчас уже за это в случае подписания значит, исполняющей обязанности президента будет уголовная ответственность. То есть нельзя будет что сделать? Выйти просто на площадь с российским флагом? Или, или что нельзя будет сделать? Нельзя будет на правительственном здании значит, угу. сбрасывать украинские флаги и устанавливать вместо них российские триколоры. Угу. Вот это будет являться преступлением. Да, но это все равно это не дотягивает до российских, российского законодательства, где за фразу «Крым – это Украина» теперь полагается 5 лет уголовного наказания, согласно российским законам. Ну, правда, только с 9 мая, но от этого конечно же, не легче. Сообщение из интернета. Житель Херсонской области создал группу из числа пророссийски настроенных жителей и выполнял задания для военной разведки Российской Федерации. И служба безопасности Украины задержала этого жителя Херсонской области 60-го года рождения, который планировал во главе вооруженной группы осуществить захват стратегических объектов, в частности Каховской гидроэлектростанции. Как вы думаете, вот это постоянное теперь будет такое ощущение Украины, вот, э, ощущение ожидания чего-то? Я думаю, такое ощущение, к, к огромному сожалению, продлится еще до президентских угу. выборов. Ведь... Путин, к сожалению, не губошлеп, используя вот такое народное словечко. И если он заявил о том, что Россия не признает, значит, вот эти выборы, естественно, они попробуют их и сорвать. И поэтому вот такие угу. очаги агрессии будут, к сожалению, на мой взгляд, иметь место. И будоражить наше общество, которое заслуживает, значит... Спокойствие. А, смотрите, но тогда получается, что Путин может точно так же не признавать потом и результаты этих выборов. Да? Он точно так же, как сейчас, он а, не признает там, нынешнее правительство или говорит, что оно там, нелегитимно. Он точно так же может говорить и в дальнейшем, что а эти выборы мы тоже не признаем, даже если эти выборы признают, а я, я уверен в том, что их признают весь остальной мир. То есть к чему это дальше будет вести очень важно то что их признает весь основной мир ведь до их признания огромные инвестиции которые предусматриваются в украину заморожены ведь хотят их давать под будущего президента украины всенародно избранного mm -hmm. и это позволит стабилизировать обстановку в украине даже несмотря на противодействие сбоку агрессивной россии а, то есть правильно ли я понимаю что какие-то более менее серьезные вложения в экономику украины как государственные так и со стороны частных инвесторов они возможны только после проведения президентских выборов к огромному сожалению значит есть и помощь международного валютного фонда, Ожидается еще до президентских выборов, то вот большие как раз инвестиции, к сожалению, позже, наверное, раньше даст Америка, угу. уже значит Обама подписал эти законы, но ведь мы ожидаем и от других мировых лидеров, Японии и других, угу. а вот они как раз собираются давать после президентских выборов. Владимир Александрович, смотрите, но получается такая не очень радужная картина, потому что выборы это хорошо, выборы, я думаю, будут проведены тоже вовремя и в срок, и каких-то особых нарушений на них не будет зафиксировано, ну, теоретически, я так могу предполагать, потому что слишком много игроков заинтересованы в том, чтобы это были честные выборы, действительно, чтобы они прошли нормально. Но ситуация напряженности, ведь она никуда не, не, не исчезает, да? и этот сосед он остается, он навсегда будет этим соседом. Да? То есть, почему а, западные инвесторы будут вкладывать в зону нестабильности деньги? То есть, я понимаю, почему они там как-то сейчас будут настороженно относиться к России, там еще более настороженно к Крыму, но Украина-то ведь не, не будет такой тихой зоной. А деньги любят тишину? Деньги любят э, тишину. И тут, э, если они сейчас, Западный мир, не поддержит Украину, ведь ситуация противостояния продолжается, Украину просто Россия сможет вырвать в зону своих интересов, что абсолютно не устраивает Запад, который поддержал демократические преобразования у нас. Вот. Э, нельзя им сидеть э, сложа э, uh -huh. руку на руку, ведь тогда Россия продолжит борьбу за наши территории. И нет такой цены, которую она не готова была заплатить в борьбе за аннексию еще части территории. Да, сегодня опять-таки читал аналитику о том, что приблизительно потери на, на данный момент России э, в результате вторжения в Крым да, и на территорию вот Украины, поскольку Крым является территорией Украины, составляет уже на данный момент где-то порядка 170 миллиардов долларов. Это потери, связанные со снижением котировок акций на биржах как внутри России, так и за рубежом. То есть это достаточно серьезная сумма, это уже это больше, чем три тех самых Олимпиады, которые говорили, что это очень большие суммы. То есть вы думаете, что еще больше возможно? То есть Россия согласна заплатить еще большую цену? Думаю, что да, ведь российские пограничники продолжают находиться на нашей территории, а это, к сожалению, огромная значит, опасность. И слава богу, что уже в Черное море входят американские корабли, и это стабилизирует обстановку. Ведь пехота куда слабее современных лайнеров, оснащенных по последнему слову военной науки. Вы знаете, но ну, на самом деле, мне кажется, еще и пехота даже... И... Не только, но и эти лайнеры, они слабее информационных войн. Конечно. Да? А вот Новость такая очень интересная. Да, в Донецке по заявкам телезрителей вернут вещание э, господина Киселева, секретарь Донецкого горсовета, Сергей Богачев, провел встречу с провайдерами, осуществляющими трансляцию российских телеканалов, сообщает муниципальная газета. Да, на ней была обсуждена возможность возобновления трансляции. То есть, то, что он, Национальный совет подал заявление в, администр, в административный суд Киева о запрете трансляции этих пропагандистских каналов. Ну, тут, вот видите, в Донецке собираются их возобновить. Это огромная ошибка, которую мы пожинаем плоды до сих пор, еще мы будем локти себе кусать в день псевдокрымского референдума вошли, вовсю шли значит, трансляции вот этих российских каналов, хотя день выборов, как и референдума, всегда являются днем тишины. И мы проиграли информационную войну психологическую за Крым со стороны России. И теперь э, наши же чиновники на своих территориях собственными руками решили подыграть значит, э, российской экспансии, устроив трансляцию вот этих каналов, которые уже к счастью огромного не транслируются на территории материковой части. Украины. Материковая часть Украины, да, но это, это же, понимаете, это, это, уже речь идет об, о Донецке. Кстати, как вы думаете, политологи по-разному высказывают, более, чем дальше, причем находится они от Крыма, и от Донецка, тем больше обобщений, больше таких высказываний о том, что ситуация в Крыму, это то же самое, точно такая же ситуация, как в Донецке. Мы начали с этого разговор. Вот как вы думаете, э, пророссийские настроения в Донецке не точно такие же, как в Крыму, или это какие-то другие там протестные настроения? Я думаю, незначительно меньше пророссийские настроения, потому что э, Крым... Э, отчасти был другим за счет того, что там массово отдыхали, значит, россияне. И даже до последнего времени очень долго там они жили по российскому времени. И они всегда были вот центром влияния России, которая несколько лет, оказывается, пять лет готовила там экспансию и, соответственно, психологически вот эти войны, а устраивала по аннексии, готовила эту аннексию Крыма, а Донбасс прежде всего выступает за экономическую независимость. До последнего времени они считали, что они кормят всю Украину, и только последние обнародованные Данные свидетельствуют, что вот и, к сожалению, при правлении Януковича, это ранее благодатный край уже превратился в дотационную территорию, и поэтому они как раз уже с других настроений сходят. А, вот вы знаете, у нас перед вами в студии была Ирина Кассе, эксперт Института экономических исследований и политических консультаций. И мы с ней а, говорили о том, что я попросил ее: а, а что надо сделать для того, чтобы а, вот. Изменить эту ситуацию в Донецке, когда олигархи решают, в принципе, ну и, и люди поддерживают олигархов, а олигархи поддерживают, ну как бы вот такими выступают патронами для людей, которые э, дают им какие-то блага. Что нужно сделать для этого, чтобы там появились какие-то альтернативные силы в Донецке? Я думаю, прежде всего все-таки надо вводить местное самоуправление ведь это никуда не годится по территории и Донбасса и всей Украины когда 30 процентов заработанного остается в местной казне и 70 процентов перечисляется в Киев. Uh -huh. Какой смысл тогда работать? Опускаются руки. Вот эту ситуацию надо быстро, законодательно менять, и тогда люди начнут жить лучше. Будет толка от их трудовых свершений, а там ведь многие трудяги как работали, так и работают на территории Танбаса. Угу. Ну, мы также затронули тему о том, что необходимо реформирование этой угольной, гал... угольной отрасли, потому что производство угля до сих пор датируемо и на этом многие греют руки. Вы что-то знаете об этом? Отчасти знаю, даже стих такой сложен, значит, именно данчанами прежде угу. всего. Донбасс это уголь, Донбасс это сталь, Донбасс это люди, идущие вдаль, так всегда считалось. Значит, а uh -huh. сейчас его перефразили, перефразировали о том, что да, действительно, Донбасс это уголь, Донбасс это сталь, Донбасс это люди, идущие вдаль, но прежде всего их гонит печаль, поэтому они в Киев собираются, дончане uh -huh. и уже стали киевлянами. И, конечно, Жить в этих экологически загрязненных территориях угу. сейчас уже очень опасно, особенно много копанок, где используется, угу. значит, труд детей. И... и нелегальный труд. Но понятно, Владимир Александрович. То есть необходимо, я так, я правильно понимаю, что необходимо реформирование всей этой отрасли. Обязательно, губы, наверное, да, за, значит, и... отрасли Хорошо. Вам спасибо за беседу. Я надеюсь, что что как-то эта ситуация все-таки решится, и желательно в ближайшем будущем и в положительную сторону. Владимир Бондаренко, директор Института политических и маркетинговых исследований, был гостем нашей студии. Вам спасибо. спасибо. Дорогие телезрители, оставайтесь с нами. Сейчас вас ждет выпуск новостей. Вы сможете его посмотреть. Но ну, а я с вами увижусь уже завтра на канале Черноморской телерадиокомпании. Всем доброго.